Шагу, его полмирастяло а на хима. В итоге пролетели эти какие-то с нашими делами. Ширина большая, разрешение 6 метров. Они увидели наконец-то яблон и сказали, ребята, вот не летайте вот такие узенькие метровые ничего не можете найти, полгода летайте. Вот оно, плюс-минус. Оно лежит. Они перестали вот там летать, полетели сюда и быстро обнаружили его. Всякие, сказать, папа, всякие важны, мамы всякие важны. Вот, но мы сейчас готовы сделать и метровый. Только это что -то 28, мы сейчас делаем 35. А хочешь газеты что-нибудь? Вот такой, надо какой только какой-то спутник типа, его потянет. То есть мы можем всякое. доходное. Вот. Еще последнее, что можем, У нас есть еще звездная датчики. Звездное небо, как у нас, самая точная реперная система в мире. Она обсчитана, просчитана батуса заложена. У нас еще на ту 160 был сделан радио СМ, который ловил группировки звезд средней светимости сопоставлял с атласом по углам, по светимости, и говорил, о, вот это на альфа-меху направление. Ага, если вы тут, альфа-меха там, вот твои координаты. А вот твои координаты, как вы сюда ракету, поехали на Я, наконец-то, на одном из последних марсов, где стояли эти ту 160, ну, я же скажу, ребята, Ребята, ну я совсем мало, вы знаете. Покажите мне, где наш датчик стоит? Вот, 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 вот. Они мне показывают. На самой кабине вот такая вот красненькая штучка. Объекта. О, фу. Боже, боже. Потом они приходили, как вы, ну сделайте там что-то, у нас уже не портятся. Мы им сделали вторую модификацию, но ну, как-то опять сносили за до свидания. Что они там стоят, не знаю. Так вот на этой основе, теперь для спутников, для прочих объектов, мы разрабатываем малогабаритные звездные датчики. Которые еще точнее, еще мобильнее, еще устойчивее. Которые все это меряют, определяют координаты, В координатах абсолютно звездных. Но... мира. Вот. самом деле он маленький, конкретно большой. А mm -hmm. было еще mm -hmm. больше. Ну тоже. Немцы там что-то такое делали. Наш в США, то и лучше. Немцы его продают, ставят. А нам на это, например, это моем. На это... на ну эта часть уже есть. Не буду больше вас обсуждать. так я вас упомянул. Но вы поняли. Есть. У нас оно есть. Мы можем. А теперь пройти. Чтобы не было дождя. Чтобы не было дождя. А эти эти... Звезды... Да, какой звезды закрыт? Оно же летает высоко там. 680 километров. Просто в эти звезды, когда чистая ночь, вы видите самые яркие звезды. В ясную. В ясную, погоду днем вы сейчас в них не видите. А слабые эти звезды, вы наверху их видите, глаза видите, что он видит. Заключение. А, тучи, а, тучи, а тучи, это шел. Ты не можешь дать больше. Ты не можешь дать Ты не можешь дать больше. Ты не можешь мозг, а, чи... я это закончу, потому что бо... я не могу. Буду... А, Бюджетащие. Чи... И нам рассказывают, на безопасность и оборону рекордные ложь 125 миллиардов рублей 34 миллиарда долларов это мой вопрос. А вы еще выбили 7 дополнительных. Некоторые уже не кажут на БСП, оборону, но кажут на оборону, А теперь мы смотрим на армию. Из них 55 миллиардов. А 70 миллиардов еще выбили. Авакову на нас, в армию 60 тысяч, СБУ и воюющая страна, которая каждую копейку должна на оборону, и соотношение, если вы смогли выбить 125, из них 90 должно быть на армию, а там же закупки вооружения, разработки. А там что? Теперь мы смотрим. Выходите сюда. Какие ремонтные комплексы есть полевые? Для кого, ребята? Чьих вы будете? Для нас в армии. Лучшие броневики с лучшим оснащением. Кому, ребята? В армию? Это у нас в армию. Вертолеты в НАСГБИ и танки уже в НАСГБИ. Полицейское государство, 6 корпус, хорошо оплачиваемый, лучше всех оснащенный, а давить народ, который вот-вот забьется. Не на фронте, да, не, на фронте. А? Не, а? не на фронте, не на фронте. На фронте мне рассказывают, чем они там воюют. Два танка, один ездит, но не стреляет, второй стреляет, но не ездит. И БМПшки, и самое, самое классное вооружение СУ-23-2, оно косит лес, все, за минуту все, тысячу патронов выкашивает лес. Ну, кто там сидел, заяц тоже. Самое последнее, что у меня уже касается, нет Полторакс, которого я якобы уважал, рассказывал недавно, часовой, э, так сказать, передача Сони нам ну, хорошо, у нас теперь бюджет писи. нам хватает. Как вам хватает? На этот бюджет два самолета нельзя купить. Голодное, холодное, оружие какое, срань, но нас назвали хорошее. И он еще говорит, я последний еще услышал, я упал нахер. Я не знаю, что я жду весны, пойду с Я два Майдана прошел, на втором мне три раза убить, мать, ну, блядь, на третьем я уже с вилами выйду ляг. Майдана с песнями не будет, будет Сейчас с бойцами, говорит, да, мы вас Так от, нам оперативно. На держзамовлення оборонне у цьому році було виділено 3,6 гривень. Але ми нічого не отримали. Бо надходження на ці 3,6 млрд гривень повинні були з конфіскації Януковича. А закон не прийнятий грошей нема, оборонного заказу немає. Ну, Вы Януковича носите с этим приказом. Скажите, когда мы от Януковича заберем, вот тогда мы финансируем администрацию, кабин, блин, А в армию дайте чистые деньги, И не 36, а 36 на оборонную сбросим. Вы меня спросили сегодня? Жду, не дождусь весны, выйду с вилами. И не только, с автоматом. Все, ребята, спасибо. Спасибо.